Вообще вот в этих местах, да, лучше вот так, как я, не шастать. Потому что опасно. Дамба, она сложена из латерита. Вот видите? Вот они, блоки. Совершенно сумасшедший масштаб этих строений в Камбодже. То есть ты везде, ну просто вся страна, такое ощущение, была одним большим городом. Прям показываю то, что никто не показывал и не покажет, скорее всего, никогда. Ну вот, смотрите, опять. Ах, еще такие кусучие муравьи, здоровые, размером с кошку. Тихо, тихо, тут аккуратно. Тут очень... Лучше не стоит лишних шагов делать, потому что тут кругом листва, а под листвой может быть яма какая-нибудь. Кстати, балясина торчит фантастическая, да? Забираюсь. На самый верх, выше уже некуда, ребят. Прошло несколько дней, и я понял, что снял здесь далеко не все. Вот прям почувствовал, что снял я здесь не все. И мы решили с Яной сюда вернуться. Я сейчас нахожусь на месте какого-то, очевидно, древнего водоема. На самом деле карты спутниковые никак не помогли идентифицировать вот эти вот водоемы, но по-любому они здесь были. А смотрите, что я нашел сейчас, когда мы только приехали. Вот там наверху находится храм, да, потом идет спуск вниз, и дальше идет вот такая вот длиннющая дамба, которая ориентирована строго по оси восток-запад. То есть вот там у нас восток, там запад. Не знаю, смогу ли я сейчас на нее подняться. Там дальше тоже очень интересно. Сейчас посмотрим. Слушайте, тут, конечно, везде такие заросли. Ой, что хорошо бы мачете иметь. Ну, ладно, проберемся. Вроде колючек не вижу. Колючек не вижу. А без колючек. Знаете, я уже в этом сезоне, вот этой зимой, порвал бесчисленное количество одежды. То, что обувь горит, это ладно, это я уже привык. По нескольку пар обуви уходит каждый год. Ну и одежда тоже рвется. Смотрите, что я здесь нашел. Опа! Это вот дамба, она сложена из латерита. Вот видите? Вот они блоки. Вот они блоки латерита. Вот примерно 1000 лет назад их уложили. То есть вот это вот по всей длине, да, вся эта дамба, она сложена из латерита. Это совершенно не видно ниоткуда, если вот вы не подъедете, не посмотрите. Это к тому, что какой совершенно сумасшедший масштаб этих строений в Камбодже. То есть ты везде, ну просто вся страна, такое ощущение, была одним большим городом. Гигантским городом с мощнейшей инфраструктурой. И таких аналогов этому, конечно, в мире не существует нигде. То есть ни в Индии, ни в Египте, ни тем более в Китае, нигде вы не найдете такого масштаба. Ну вот, посмотрите, я просто на поле какое-то заехал, грубо говоря, да, и тут вот такая дамба. И это совершенно нормальная история. И вот она сама, эта дамба. Вот она сама, эта дамба. Давайте. Вот, да, видите, она вся сложена из латерита. Вот они, кусочечки. Блоки ровненько уложены, без всякого раствора, без всего. 1000, наверное, больше, чем 1000 лет назад. И оно все еще живо. Вот это да. Кстати, я дальше-то как пройду, не пройду? Наверное, пройду, порвав очередную рубашку, очередные шорты. Да, одежда горит, обувь горит, донаты никто не перечисляет. Нет, некоторые люди все-таки перечисляют донаты. И я им очень благодарен, но хотелось бы, чтобы их было больше. Поэтому всех призываю оформить платную подписку на Boosty.
А вообще очень много экспедиций, очень много выездов. Знаете, после каждого такого выезда хочется очень и очень сильно отдыхать несколько дней подряд. И это необходимо, да, потому что силы нужно восстанавливать. Ну, сейчас температура, скажем, 36 или 38 градусов, не знаю. И поверьте мне, это не так легко. Ну вот, короче, смотрите, вот мы сейчас поднимаемся наверх к нашему храму. И что мы здесь сейчас найдем? А мы должны найти многое, да? Вот она дамба. То есть, по идее, вот люди таким вот образом сюда приходили по этой дамбе. Ну, раз существует дамба, значит, мы предполагаем, что слева-справа, скорее всего, была вода. Давайте что-нибудь еще поищем тут. Какие-нибудь. Извините, что камера дрожит и виляет туда-сюда. Ходить все-таки тут приходится не по асфальту. Не по асфальту. Слушайте, друзья, вот там я вижу что-то. Вот что я вижу. Вижу я столб из латерита в виде лотоса. Вообще мы привыкли видеть такие столбы, ну, как правило, в храмах X века из песчаника. Здесь же мы видим их из латерита. То есть как будто уже, знаете, подражание древним. Ну, либо выбор другого материала, исходя из каких-то других причин, не знаю. Вот еще один столб такой, смотрите. Они большие, да, вот моя рука, да, вот смотрите. Ну как большие? Сколько? 1,2 метра, да? Меньше 2 метров. Вот, но это латерит. Да, то есть тот самый камень, который, ой, смотрите, прям отваливаются куски. Даже крошится. Тысячелетний латерит. Его добывают по ночам, потому что на солнце он застывает, вернее, затвердевает, да, и становится вот таким вот твердым. Тут очень много, смотрите, вот это вот разломанный столб, да, нижняя часть его, вот она часть его верхняя. Много блоков латерита, да, то есть так латерит использовался очень широко. Ну и, собственно, вот у нас тут и кирпичи. Кирпичи тоже есть. Вот, так что тут кое-что, что мы вот с Андреем тогда не заметили, я заметил сейчас. Здесь уже местные жители поставили святилище. Ну, вот они вытащили какой-то постаментик, далеко не самого высокого качества. Ну, то есть, это опять же, да, весь этот комплекс, он, конечно же, использовался на протяжении столетий, перестраивался, разрушался, снова восстанавливался, как и все камбоджийские храмы. Вот тоже какой-то камушек вот с какими-то следами, видите. Опять не зубило ни разу не зубило это. Зубило такие следы не оставляет, следы зубила мы видим в других моих видео. Подписывайтесь на канал, если вы до сих пор не подписаны. Вообще пересмотрите все 700 с лишним видео, которые у меня есть на канале, и тогда у вас отпадут многие вопросы, которые возникают при просмотре моих видео. Ну, посмотрите, какие следы. Четкие, ровные, вот так, пропилы. Я не знаю, как это назвать. Не пропилы, но не зубилы. Вот зубилом таких следов не оставить. Вот друзья, которые утверждают, что можно, пусть они возьмут камушек, возьмут зубило и вот покажут мне, как они оставят вот такие вот следы непрерывные. Да, довольно-таки длинные непрерывные следы. Ну, а тут они накидали, чего попало. Куски балясин и молятся им. Лаком в руки. А находится это все на каком-то, опять же, постаментике из латерита. Видите? Вот. Тоже какой-то вот непонятно что. Какая-то платформа, не платформа. В общем, тут никто ничего не расчищал, никто ничего не реставрировал, никто ничего не раскапывал. То есть я вам показываю прям показываю то, что никто не показывал и не покажет, скорее всего,
Никогда. Ну вот, смотрите, опять откапываю везде. Везде откапываю блоки латерита уложенные. Вот, видите. Вот, видите. Тут что тут такое, я не знаю. Тут уже, не знаю, тут, конечно, могут быть и мины, безусловно. Но это тянется, вот она тянется. Тянется что-то вроде фундамента какого-то сооружения. Вот я по нему прошел, вот тут оно закончилось. А дальше опять валяются эти колонны. Безумные колонны. Да, вот она стена. Ну, не стена, да, как будто бы остаток фундамента. Ах, еще такие кусучие муравьи, здоровые, размером с кошку. Так кусаются, больно. Еще и прыгают на тебя сверху откуда-то. Забираются под рубашку. В общем, тут приключений выше крыши. Ну, кто хочет, приезжайте, я вас сюда свожу, вообще без проблем. С удовольствием. Вот, я организую такие индивидуальные туры. Вот можете на заднем сиденье моего мотобайка поехать. Ну, либо я помогу вам арендовать мотобайк, если вы умеете ездить, и провезу вас по всем вот этим вот местам, куда не попадает никто. Ну вот, ой, господи, чуть не упамши. Вот и Яна интересная, ей тоже, наверное, нравится этот храм. Да, он очень романтичный. Да, он, самое главное, нетронутый. Муравьи ужасные, уже все ноги. Тихо, тихо, тут аккуратно. Тут очень... Лучше не стоит лишних шагов делать, потому что тут кругом листва, а под листвой может быть яма какая-нибудь. Или вообще змеиная нора. Так, ну вот тут мы с Андреем уже вам показывали. Вот, кстати, следы зубила, да, вот только что мы видели другие следы, а вот они, следы зубила. Чувствуете разницу, да, между тем, что я вам только что показал, и вот этим. Да, вон там Яна пытается пройти так, чтобы не рухнуть. А я еще хочу показать вам вид сверху, потому что еще не показывал. Хочу забраться вот туда, наверх, чтобы показать вам вид сверху. Текс. О, а тут тоже вот яма. Вот тут кто-то раскапывал, наверное, грабители. Я вот в прошлый раз этого тоже не заметил. Не знаю, как подойти так, чтобы не провалиться никуда. Ой. Сейчас. Ой, ёшкин кот. Опасно. Ну вот. Кто-то здесь что-то копал. Там, кстати, балясина торчит фантастическая, да? Пожалуйста. Засыпчик. И там кто-то что-то копал, искал. Ну, и, наверное, нашел. Неплохо так раскопал. Вот, посмотрите, кстати, засып с замесом впереди. Вот кирпичи, глина, все вперемешку. И вот тут вот кто-то когда-то что-то разрыл. Но, скорее всего, не археологи. Ну, у меня такое ощущение, что этот храм вообще никто не трогал. Редкий храм, именно вот именно потому, что практически получается у нас не исследован. Я вообще не понимаю, что это за камень. Такое ощущение, что часть скульптур. Но скульптур тут никаких нет, да? Даже остатков никаких скульптур нет, что как бы намекает на то, что мы вообще не понимаем. Блин, круто она, конечно, но только солнце светит прям в камеру, но я вам покажу. Вот я забираюсь на самый верх, выше уже некуда, ребят. Вот, выше некуда, смотрите, как это все выглядит. Вон там вдали у нас это центральная башня, да, с прихожей. Ой, выключилась, перегрелась. Сейчас будем переснимать. Ох ты, ёшкин кот. С этой камерой она все время перегревается. А надо было лед брать, потому что я опять забыл купить лед. Ботинки.
что они уже все. Им еще чуть-чуть надо дотянуть. Так, друзья, меня камера прервала на полуслове. В общем, перегрелась, выключилась, и мне пришлось снова спускаться, менять батарейку на холодную и так далее. В общем, ну, я опять вернулся. Сейчас вот как раз солнышко спряталось. Вот посмотрите, как это выглядит сверху. То есть мы видим вот здесь одно длинное здание. Я вот стою как раз на нем, да, на стене этого длинного здания, у которого вход открывается во двор, вот так вот, да. То есть в данном случае слева вот она, дверная коробка, там есть окна. Дальше идет еще одно длинное здание. Интересная здесь композиция, то есть совершенно незнакомое мне. Я уже много всякого видел, да, но вот это незнакомое. Еще одно длинное здание. Почему я говорю длинное здание? Да, это официальный термин. Относится именно к зданиям вот такой вот формы. Тоже выход туда, внутрь. То есть такое ощущение, что это как будто казармы, а вот это все маленькая крепость. Посмотрите, центральная башня, да, вместе с прихожей, так называемой, с двумя библиотеками, так называемыми, находится еще за одной стеной, да, то есть оно огорожено отдельно. То есть вот эта центральная часть, главная часть, она отделена еще одной стеной вот от этой вот части, где находится 4 длинных здания. То есть такое ощущение, что это какие-то казармы. Но учитывая их небольшой размер, очень сложно себе представить, что тут могли бы размещаться люди нормального роста, да, если только лилипуты. Еще интересно то, что касается перестроек, переделок, да, на протяжении веков. Вот смотрите, тут тоже разные инструменты, разные материалы используются. Вот эти вот приличного размера мегалита из песчаника, а потом тоже приличного размера, вот видите, вот эта часть гапуры, да, входного павильона бывшего когда-то. Тоже из хороших таких ровненьких, приличного размера блоков латерита. А потом у нас идет вот тут, например, сверху кирпич. Да? И дальше там тоже главная башня, она построена из кирпича. В общем, использовались разные материалы, и это свидетельствует о том, что этот комплекс перестраивался, достраивался, реставрировался на протяжении столетий. Как, впрочем, и все остальные камбоджийские храмы. Да, то, что иногда у нас считается временем строительства, многих храмов, кстати, X века, приписываемых правлению Раджендра Вармана II, один из самых известных камбоджийских королей, который как раз якобы построил много храмов, на самом деле не построил, а отреставрировал. Это четко зафиксировано на некоторых надписях камня, что происходила реставрация многих храмов во время правления Раджендра Вармана II. Но в исторических книжках, написанных для простого народа, там таких сведений нет. Там говорят, что вот Раджендра Варман II в X веке, да понастроил. Нет, отреставрировал. Интересно, что за каменный блок такой большой. Не похоже ни на какую скульптуру, но просто булыжник каменный. А вот что он здесь забыл, да, если учесть, что это была такая прям очень окультуренная территория. Вы видели, да, то, что я вам раскапывал из-под травы. Я думаю, если вот туда пойти, покопаться в траве, там то же самое. Мы найдем много каких-нибудь остовов или фундаментов зданий. А вот там хочу посмотреть, что там. Не обратил сразу внимание. Сейчас посмотрю. Ой, господи, тут провалиться можно. Тут еще и ямы. Тут еще и ямы до кучи. О, осколок чего-то бетонного. Смотрите. Тут кто-то что-то когда-то пытался делать. Может быть, даже красные кхмеры. Они тоже очень хорошо так селились, обустраивались. И очень много из бетона понастроили. Яма вполне может быть и кратером от бомбы. Здесь... Вообще вот в этих местах, да, лучше вот так, как я, не шастать. Потому что опасно.
Опасно, опасно, опасно. Мины есть везде. Статистика не утешающая. Иностранные миноискатели, так сказать, находят примерно 70% мин, а местные кхмеры вообще только 40%. То есть, грубо говоря, если стоит знак, что минное поле расчищено, это значит, что там еще от 30 до 60% мин сохранилось. Ну, об этом так открыто нигде не говорят, естественно, зачем же людей пугать. Но это факты, это статистика. Так, ну что, Яну я уже потерял, она уже ушла вглубь храма. И где она? Где она? Да, вот эти, конечно, потрясающие. Вот эти самые древние, да, у нас блоки, можно считать, что они от каких-то древних, скорее всего, доисторических построек. Ну, может и нет. Да. Ну, что такое в Камбодже доисторические? Это до известной нам, ну как известной, более-менее известной нам истории Камбоджи. То есть, скажем так, 6 век, а тем более 5 век уже вполне можно относить к доисторическим, потому что происходило в эти годы, вот 5, 6, тем более 4, 3 век, мы не знаем в принципе. Это прям настолько тайна за 7 печатями, потому что в то время здесь еще существовало государство Фунань, которое потом исчезло, и которое, возможно, ну, люди, вернее, выходцы из которого, возможно, основали различные царства на территории Суматры и Явы. Ну, вот это все я вам уже с Андреем показывал, когда здесь был с Андреем. Ну, а Яну я что-то не нахожу, я не знаю, куда она делась. Думаю, найдется. Вот. А пока обязательно подпишитесь на телеграм-канал Друг Аркадий, потому что там я публикую не только фотографии иногда из наших экспедиций, но и статьи с размышлениями. С анализом того, что я вижу, с анализом того, о чем я узнаю. А узнаю я каждый день что-то новенькое, потому что сейчас читаю очень много научной литературы, все самое последнее, что относится к Камбодже. А вот и Яна, наконец-то мы ее нашли. Вот, поэтому обязательно подписывайтесь на телеграм-канал Друг Аркадий и обязательно на Бусти, потому что этим вы помогаете нашему существованию. Подписка 200 рублей в месяц, это немного, но вы нам очень сильно поможете. Кстати, друзья, пока я не убежал, вот еще эти опять дырки, да, знаменитые, которые у нас везде в Анкоре встречаются и непонятно чем вырезаны. Вот здесь опять такой как след кошачьей лапки. Ну ладно, все тогда. Всем пока. Увидимся, подписывайтесь, не забывайте нас, приезжайте в Камбоджу, смотрите на все это своими глазами. И до новых встреч.